أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. С именем Аллаха, милостивого, милосердного, хвала Аллаху, Господу миров, мир и благословение нашему любимому пророку Мухаммеду, его домочадцам, сподвижникам, а также тем, кто последовал его призыву до судного дня. Вот всех я здесь сегодня приветствую в мечети Кол-Шариф исламским приветствием. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи та'аля ва баракату. Наш любимый пророк говорит: «Аль-мяджиду байту кулли му'минин». Мечеть является обителью, домом каждого верующего, каждого му'мина. И вот мы зашли в мечеть правой ногой с именем Аллаха, произнесли салаваты нашему любимому пророку, алейхиссалям, прочитали намазы. Эта мечеть имеет особое значение и особую роль играет в жизни мусульман города Казани, Республики Татарстан, всего мусульманского сообщества Российской Федерации. Мы знаем, что к тысячелетию Казани эта мечеть была открыта. В ее открытии принимал участие первый президент Республики Татарстан Минтимир Шарипович Шаймиев. Потом есть такая организация исламской солидарности, или организация исламской конференции ОИК. В то время ее возглавлял Экмеледдин Ихсаноглу и другие высокие гости с Казани, с Татарстана, с Российской Федерации, со всех уголков мира принимали участие в церемонии открытия этой мечети. Мечеть носит имя Кол-Шариф. Кол-Шариф кто такой? Кол-Шариф, он жил во время Казанского ханства. Мы знаем, что у татар было свои государства, Золотая Орда. Мы построили мощное государство от Бухары до Бухареста, от Алтая до Крыма, от Казани до Дербента. 150 городов у нас было. И вот это государство просуществовали. Ее наследниками было Казанское, Астраханское, Крымское, Сибирское, Касымовское ханство, Ногайская Орда, Большая Орда, Казахское ханство. И вот наследником Золотой Орды было Казанское ханство. Центр был в Казани. Здесь своя государственность была, свое государство было. Государственной религией был ислам. И вот исламом руководил здесь, то есть институтом исламом, Кол-Шариф. Кол-Шариф, он был ученым, алимом. Он был имамом мечети. Его мечеть носила, на территории Казанского Кремля была мечеть, которая носила его имя, Кол-Шариф. Было медресе, он был мударисом, тоже носил его имя. Он также был поэтом, у него есть свои стихи, сборник стихов, называется «Дастаны хубби худжа». У него была книга по истории, называется «Зафарнама вилаяти Казан», в 1551 году она была написана, издана. Также он являлся государственным деятелем. Он был накибуль ашраф, при султане это должность, опекающий, заботящийся о домочадцах нашего любимого пророка, алейхиссалату вассалям. Также он был саидом из рода пророка Мухаммеда. У пророка Мухаммеда, алейхиссалату вассалям, была дочь Фатима, и вот зять Али, у них были дети, сыновья и дочери. И вот два сына, Хасан Хусейн, Хасан старший, Хусейн младший. Кто из рода Хусейна был, их именовали саидами. Саид Кул-Шариф был из рода пророка Мухаммеда, алейхиссалату вассалям. Также он, Саид Кул-Шариф был совершенным духовным наставником Муршид Камиль тариката Ясавия. И вот мы знаем, что Кул-Шариф, он был лидером мусульман. И вот когда произошла война в 1552 году, Иван Грозный со 150-тысячным войском сюда пришел, чтобы захватить Казань. И вот уничтожить Казанское ханство. И вот была осада города Казани. Оно определенное время занимало. Потом сделали подкоп. С этой целью пригласили инженера из Германии, который сделал подкоп и взорвали порох. Вот здесь взорвали стену, и вот эти войска ринулись. Ханские войска, они были обессилены, потому что осада была, голод. И вот Кол-Шариф со своими учениками, муридами, то есть тех, кого он иршадом занимался, наставлял, и шакирдами, 1000 человек, они стали на защиту своей родины, своей земли, своего государства, своего народа и прежде всего своей религии, своих религиозных убеждений. И вот они сражались, 1000 человек против 150-тысячного войска. И как один против 150-тысячного войска. Это мужество и героизм. В русских летописях я читал, что аналогов не было. Кровь была буквальным смыслом по колено. И вот они все пали мученической смертью, стали шахидами.
И вот из-за любви к Всевышнему, к религии, к своему народу, к своей родине, к своей земле. И вот Кол-Шариф Хазрятларе, он является к тому же еще шахидом. Аллах про шахида в Коране говорит: «Валя такулю лима юкталю фи сабилилляхи амват, баль ахьяу валяки ля таш'урун». И не говорите о тех, которые убиты на пути Аллаха, мертвые. Нет, они живые, но этого не чувствуете. В другом аяте говорится: вы это не знаете. То есть шахадат шарбатен иштилар, они испили мученический напиток. И вот он пожертвовали самым ценным на пути Аллаха своей жизнью. Он стал шахидом на крыше медресе, его поразили копьем, об этом пишет Шихабуддин Марджани. И его тело разрубили, чтобы не знали, где его могила. Они думали, что его забудут, но нет. Был такой великий такой ученый, поэт Мавляна Джалалюддин Руми, который жил в Коне, родился в Балхе в Афганистане, у него есть труды. И вот он говорит: если я умру, мою могилу не ищите на земле, ищите мою могилу в сердцах арифов, познавших Аллаха. И вот тот, кто сердцем познал Аллаха, в их сердцах могила Кол-Шарифа, иншаллах. Мы никогда не должны забывать его. И вот имена предателей забыты, а имена тех, кто ради Аллаха жизнью свою пожертвовал, да, помнят. И через 400 с лишним лет вот на территории Казанского Кремля появляется мечеть, которую весь татарский народ строил с помощью Аллаха, и который носит его имя, Саида Кол-Шариф. Вот кто такой был Кол-Шариф. Вот эту мечеть к тысячелетию Казани открыли, архитектура татарская, мрамор из Индии привезли. Вот видите, вот эти стекла, они разукрашены, это витражные стекла. Вот это мимбар, с которой читается проповедь, каждый джума намаз, и хатыб читает проповедь, и во время праздничных намазов мы знаем, что два праздника, Идуль-Адха, Идуль-Фитр, Ураза-Байрам, Курбан-Байрам, это не праздники, которым там 20-50 лет, им Ураза-Байрам где-то 1400 лет, Курбан-Байрам ему 5000 лет празднику, то есть глубокие исторические корни. И вот здесь написаны имена Аллаха, прекрасные имена Аллаха наверху. Аллах говорит: «Валилляхи лясмауль хусна фад'уху биха». Аллаху принадлежат прекрасные имена, так молите его именами. Также имена пророка от имя Аллах, Джалля Джалалю, имя Мухаммад, саллаллаху алейхиссалям. И далее здесь имена пророков: Адам, Нух, Ибрахим, Муса, Иса, Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. Вот наверху женское помещение, здесь мужской зал. То есть мечеть, ковер был привезен из Ирана, несколько тонн, чтобы его отпустить. Он сейчас не цельный, а он цельный раньше был. Купол с ним, то есть вот оттуда, со стороны купола, его на вертолете отпустили. Люстры тоже несколько тонн видят. Здесь все элементы татарской архитектуры отражены, цвета даже. Посмотрите, почему голубой цвет – это цвет свойственны золотоордынской цивилизации. Есть цивилизация общая, есть исламская цивилизация, есть субцивилизация тюркской, и апогей тюркской цивилизации – это золотоордынская цивилизация. И вот здесь все эти узоры золотоордынской цивилизации. Во время золотоордынской цивилизации язык татарский сформировался, и народ татарский сформировался. Наш язык, он в течение 1400 лет обогатился исламской культурой, то есть дух исламский в нем царит. Из 120 арабских слов 10 персидских слов. Вот за это мы должны свой язык сохранять, потому что 20% из лисануль Корана, из Корана слова. Зная татарский язык, мы лучше будем понимать арабский язык, персидский язык, и мы будем иметь ключ от той двери, которая откроет нам мир в тюркский мир. То есть мы знаем, что 500 миллионов жителей планеты общаются на тюркском языке, 60 диалектов тюркских есть. Вот мой учитель Адгам Рахимович Цениш, великий тюрколог, он в Москве преподавал, в других академиях по планете. 60 докторов наук год готовил, он покойный. Он говорит, что 60 диалектов, зная татарский язык, мы будем говорить, например, поедем в Китай, нас 20 миллионов уйгур поймут. Поедем в Среднюю Азию, Казахстан, Туркменистан, Узбекистан, нас поймут. Поедем в Иран, там тоже есть тюркоязычные миллионы людей поймут. Поедем в Турцию, 80 миллионов там тюркских, нас поймут. Поедем в Германию, там 5 миллионов турков поймут. То есть за это мы должны знать свой язык. Нам навязывают англосаксонскую культуру во всех торговых центрах. Сейчас играет музыка английская, да, которая чуждая нам. Мы должны свои языки традиционных народов России изучать, татарские, русские и другие. Они сейчас нам свои праздники навязали, Хэллоуин, а мы свою должны сохранить. И мечеть – это очаг нашей культуры.
Мы знаем, что у татар было свое государство. Золотая-Орда, потом постзолотоордынское государство, это Казанское ханство. То есть ханство возглавляли ханы. Сейчас президент, раньше ханы возглавляли. И вот здесь могилы, останки ханов Казанского ханства. В этом году было перезахоронение останков двух ханов. Да, Мухаммед Амин и Махмуд хана были перезахоронения. Вот имена казанских ханов. Вот там мавзолей, мы будем делать дуа. У нас будет скоро День Конституции Татарстана. Когда будет? А? Когда будет? А? День Конституции Республики Татарстана. Но знаете что? У нас сейчас республика, до этого было свое ханство, Казанское ханство, которое просуществовало до 1552 года. А до этого была Золотая Орда. Сейчас, иншаллах, мы вниз спустимся, будем делать дуа казанским ханам, иншаллах, перед их мавзолеем. Вот здесь их останки. В этом году мы перезахоронили, президент участвовал, Минтимир Шарипович участвовал, многие высокие гости участвовали. Вот это называется в исламской культуре тюрбе называют. Тюрбе означает это мавзолей, дюрбе, тюрбе. То есть татары и тюркские народы и другие мусульманские народы хоронили праведников, государственных деятелей, а потом над ними воздвигали мавзолеи. Сейчас будем делать дуа для ханов. Расулуллах говорит: «Зуруль кубура фаиннаха тузакирукум ляхара». Посещайте могилы, и напомнит вам это о вечной жизни, потому что это жизнь временная, это как назидание. Посещение могил смягчает сердца, глаза наполняет слезами, и в нем есть назидание, потому что человек превращается в круглого материалиста. И сейчас мы сделаем дуа. Суру Фатиха будем читать нашим казанским ханам, шахидам, которые пали здесь, кол шарифу, его шакирдам. Всем иншаллах. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ар-Рахманир Рахим. Малики яумиддин. Ияка на'буду ва ияка наста'ин. Ихдина ссиратал мустақим. Сиратал лазина ан'амта алейхим гайрил ма'дуби алейхим валаддаллин. Амин. Бисмиллахир рахманир рахим. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ya Rabbi, şu okugan ayet-i kerimelerini kabul et. İlk birinci sevaplarını süyüklü Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın, əhl-i beytləri ilə sahaba-i kiramlarının, barça Peygamber Resul, əvliyə, izgi bəndən ruhlarına erişdir. Ya Rabbi, ətiyənülərimizin, irxatın ballarımızın, Ustaz Şeyh Şəkir dostlarımızın ruhlarına erişdir. Həm Rabbim Qazan xanlığının xanlarına da Rabbim, həm Şlayo Qol Şərif Həzrətlərinə, anın müridənlərinə, şəkirtlərinə, həm Ya Rabbi dinimizni, millətimizni, dövlətimizni, aziz vatanımızını saklar üçün, yaklar üçün, üzlərinin canların fida etkən şəhidlərimizin ruhlarına. Ya Rabbi, şul bəndələr bilən birgə et, beraber et, şəfaatlərini nəsib et, hem de ağlarının ruhaniyatlarından ölüşlü bulubuzun nəsib et. Senin güzel kolun, söykülü Peygamberimiz Aleyhisselam'ın layıklı ümmeti üzara imanlı kardeşler bulup, tilli, medeniyetli, devletli bulup yaşarga, izzetli, güçlü, kuvvetli, marifetli bulup yaşarga nəsib et. Yolumuzni açık et, milletimizni güçlü kıl, biz yaşayt orga mübarek, nurlu Kazan şehrimizge, mübarek Tatarstan Cumhuriyetine, aziz vatanımızga, bütün İslam aləminə iminlik, tanışlıq, bərəkət, həm nur bir, şuşu ziyarətlərimizni kabul eyle, anın sir hikmətlərinə erişdir. Və sallallahu alə nəbiyyina Muhammedin və alə alihi və sahbihi ecmain bi rahmetik ya erhamar rahimin. Allah təala kabul etsin.